Превая и, и фраза о том, что ничего в этой жизни не изменили, да? Вот, тем не менее, работать стоит. А, кто у нас еще там есть? Есть участниками, явля... Как выглядит суд, например, со стороны судьи, да? Вот так он обычно выглядит. Судья себя представляет неким героем, который занимает воюющие а, стороны, и в этом ему на самом деле мешают адвокат очень часто. И все остальные участники процесса. Вот так выглядит со стороны судьи суд дальше. Так суд выглядит со стороны прокуратуры и следствия. Я даже задержусь на этом слайде, мне просто очень нравится. Со стороны прокуратуры и следствия обычно вот так выглядит идеальный суд. Это означает, что они достигли согласия по всему. По ходатайству, по доказательству, по грунтованности, извините, и так далее. А, ну, наша цель где-то вот здесь встать, может, да? Не надо. Не должен целоваться, но как-то попытаться это значит изменить, да, ситуацию. Я имею в виду нашу цель как адвоката. Не вашу цель. К вашим целям мы вернемся немножко. Это пидорасы в хорошем смысле. Я не буду это публично комментировать, поскольку я вижу, что снимаете. А почему? Потому что значимые мысли, обычно, да. На самом деле, а, все, что он не думает, все, что он думает, из Индии за такую презентацию она была делалась ой, на самом деле, в Вот. А, все, весь массив мыслей, который у него при этом есть, он должен быть направлен а, на сегодняшний момент на достижение вот этого. Это равная сделка, как вы видите, выигрыш-выигрыш. Принцип, который работает в медиации Если кто-то из вас знаком с принципами медиации, да, то выигрыш-выигрыш ну, означает, что каждая из сторон получает что-то. Вот таких решений у нас сейчас очень мало в судебной системе. Когда прокуратура с адвокатурой, скажем так, приходит в суд, в суд уже с конкретной позиции, кто там на что готов пойти для того, чтобы, скажем, его позиция выиграла. Вот. А весь массив мыслей должен быть в идеале направлен именно на это. Ну, реалии у нас предыдущие, да, напоминаю. Потому что разлучить эту пару субботу же сам мужчина, ну, довольно сложно. А теперь мы вернемся. что мы говорим о том, что здесь присутствуют все мониторы Азон, правильно? Да, Ну или будущие мониторы Азон, да. А? Ну, будущие действующие, да. Почему очень важен мониторинг в судах, назовем это так, хотя я бы назвала это все-таки наблюдением, потому что там есть ряд отличий, я так понимаю, да, это не важно. забыли. Вот, потому что, во-первых, это доказательственная база. Это, это, об этом можно бесконечно говорить, я приведу пример. Во время майдановских дел, когда я защищала одного из э, активистов, как принято называть, да, я столкнулась с тем, что в конечном решении суда про броня мира за Кубежному Западу, ну, по русски э, избрание мира пресечения. сечения, э, судья вынес ухвалу, при в которой такое ощущение, что у меня не просто там не стояла, я там даже не говорила ничего, тогда, не высказывала никакого желания. При этом речь была на час. Э, предоставлялись доказательства, предоставлялись четкие моменты, на которых... Нужно mm -hmm. было акцентировать внимание. Этого всего не стояло. Когда мы обратились в апелляционный суд, я использовала в качестве свидетеля, я вызвала одного из мониторов ОЗОН, который присутствовал в тот момент в зале, и использовала его аудиозапись, которую он вел там. Не аудиозапись а суда, а альтернативную. После прослушивания всего этого, спасибо, скажем так, да, суд принял нашу сторону. Аудиозапись суда, это обычно такое Шшш, извините, пошкоршненько. Ну, адвокаты, когда ее берут, они обычно сталкиваются с Галиной, да? <с <www>. судья сказал и так далее. То есть, ну, такая несодержательная штука, а иногда ее в принципе, в принципе не включают. Хорошо, хорошо, что у нас она в принципе была, но мы использовали альтернативную, и апелляционный суд ее допустил. А, ОЗОН изначально создавался как инициатива по наблюдению за мирными собраниями. А, на мирных собраниях была, в принципе, та же цель, а именно создание а, некого независимого мнения, Создание структуры, которая не поддерживает ни, допустим, протестующих, ни тингующих, высказывающих свое мнение, ни правоохранительных органов, ни там этих бабушек, рядом с которыми это проводится, да? а, а предоставляет массив материалов. Фото, видеоматериалы, показания свидетелей в том числе, если нужно и так далее. То есть это некий буфер, которым можно воспользоваться, если что. Та же самая штука, только несущая гораздо большее значение, это наблюдение в судах. Потому что если на мирных собраниях, как правило, ну, всех отпустили, всех там немножко получили, отпустили, да, то все заканчивается, всех отпустили, ну, как правило, а, то в судах все гораздо печальнее. А, задача монитора в суде не, вступ... ну, так, не поддерживать какую-то сторону, не искать там справедливость, да, помните, что вы не воины добра. Добро оно разное, по спиралной стороне решетки, оно отличается. Пока что у нас еще решетки, в том числе в операционном суде. А, задача как уже говорилось, я так понимаю, немножко о болотном деле, в котором я тоже принимала участие в мониторинге и наблюдении на судах по болотной. Задача обращать внимание на то, как, насколько суд относится с равных позиций к прокуратуре и к адвокатуре, к защите. насколько защищаются права тех же подсудимых. Например, приведу пример, там был случай, когда, я не знаю, говорила об этом Маша или нет, когда одному из подсудимых стало настолько плохо, что он потерял сознание, лежал на этой деревянной доске, и, собственно, судья продолжал судебное заседание, как будто ничего не происходит. В этот момент был вызов скорой, скорую не допустили, нарушив тем самым их внутренние инструкции и так далее, да? ну и в принципе. Как реагирует суд, то есть не допускает, допускает. А, оказывает медицинскую помощь, не оказывает. Делает перерыв суде, не делает перерыв суде. Это все наша, ну, ваша задача, да, как Я так, чаще с другой стороны. Я думаю, вам, наверное, рассказывали про принципы, я не, не буду, конечно, вмешиваться, но мне кажется, что в этом деле не лишнее общение с, со сторонами и не лишний позиционирование. На сегодняшний момент существует несколько проектов, которые мониторят, в том числе суды, которые основаны на принципах, ну, скажем, скрытности, да? то есть они тайны как бы, а-ля тайный покупатель. А зона от них отличается, во-первых, красивыми представительными футболочками, а, во-вторых, за разосланными публичными запросами и так далее. И ну и, и публикуемые потом позиции есть сразу, да, после суда. Мне кажется, это правильно, потому что э, мы уже пришли к советским, ощущение присутствия. Это очень важно, это важно и для прокуратуры понимать, что происходит, и что люди, которые сидят э, в зале суда, они дальше куда-нибудь они встанут и пойдут. Они пойдут с позиции, они пойдут с разговоры. Э, это очень важно для судей понимать, что судом кто-то интересуется. Например, э, Приведу пример закона 16 января, кажется. Да? Да. 16, 000, 16, -16. Пример. 16 января предполагали удаление из зала адвоката без понятых, без никого вообще по решению суда, поскольку он проявил на повалу до суда. помещение стоит. на 15 суток. Да. Не просто удаление. Я к этому пила, если вы меня не да. Так вот, э -э собственно, э -э то, что вчера рассказывал Марией, я понял, он, наверное, коснулся своего личного опыта. Все, что делают более-менее успешные адвокаты, либо адвокаты, которые ставят интересы клиента немножко выше своих хотя бы, да, а это, правило, это все на суда. Ну, потому что по поводу суда у нас а, судьями трактуется, как, конечно, конечно, шановные судья, можно где-нибудь здесь в углу присягать, потому что я не смею занимать даже этот стул. Ну, как-то так. А, то есть любое напоминание о процессе, о регламенте, о нормативных актах и так далее воспринимается как на до суда. Так суда. Вот, а данные изменения предполагали, что, э, что возможно удаление адвоката без э, свидетелей, без и так далее на 15 суток за проявление такой напывалы до суда. При этом напывалы до суда не расшифровывается четко. Это довольно такое размытое понятие. В случае, если на судебных заседаниях присутствует наблюдатель, это фиксируется. Да? То есть ваша задача это зафиксировать. За что? Какие, э, какие конкретные действия повлекли ну, подобные, скажем, последствия. Это про важность. Ощущение присутствия важно для самого подсудимого. Почему? Потому что, во-первых, ну, особенно для тех, кого привозят из СИЗО, потому что для них, в принципе, важно любое внимание, как я уже говорила, добро, оно, добро и правда, оно отличается по разные стороны решетки. И для них очень важно понимать, что судами интересуются. СМИ у нас ходят на, на, не, на все, не на все процессы и ходят. Так. И это, и это внимание довольно быстро э, пропадает, но ну, тем не менее. Также важно, чтобы он мог кому-то апеллировать. Опять же, если э, чем больше людей будет знать о том, что у, вас, что у вас создается доказательственная база, тем больше будет обращения за какими-либо дальнейшими действиями. Ну и ощущение присутствия важно для судьи, я уже говорила, потому что э, понятие незалежности посторонней суда, да, оно не абстрактное, оно должно воплощаться в жизнь. Это очень важно. Еще на этапе я привела пример, сам проект начал работать, я так понимаю, во время Майдана, во время дела, да, по, по мерам пресечения. На сегодняшний момент существует необходимость в осуществлении такого же точного наблюдения суда при использовании института следственных судей. Институт следственных судей это в уголовном процессе, судьи, которые решают разные процессуальные вопросы, возникающие в рамках хранения группы. что автоматический выбор среди определенного круга судей есть, есть некий, скажем, фактор случайности, плюс к этому есть, если все смотрели фильм 12, да? Нет? Смотрят? 12, да? Нет? 12 это фильм про присяжных, который демонстрирует, он переснят с американского, и он демонстрирует отлично наш менталитет. Несмотря на то, что он российский, но менталитет в этом похож. А именно, там набрали 12 человек, которые демонстрируют то, что при решении судьбы человека им проще ну, они думают о том, что у них там был борщ, жена и как бы и вообще на дачу пора Как-то так. Такой же менталитет, в принципе, у судей, у следственных, в основном. Если, э, если на них не давит, на них давит адвокат своей позиции, как правило, на них может осуществлять давление общественности. Это ваша задача. Ну, это, это, собственно, иллюстрация к э, бригаде свидетелей, да? В чем могут быть полезны, чтобы не быть такой, не быть такой свидетельской? Можно использовать отзывы. Да. Коммунический суд, я думаю, все знают, да? Коммунический, да. А что? В чем еще могут, могут быть полезны полезен мониторинг? А, как видите, отнош, эта картинка демонстрирует четкое отношение общества к правоохранительным органам. У нас зачастую оно оправдано, однако. А мониторинг предполагает равное отношение к сторонам, фиксирование ошибок, пропусков, пробелов и т.д. и со стороны адвоката, и со стороны правоохранительных органов. К сожалению, бывают случаи, я, к сожалению, поскольку я адвокат, когда прокуратура себя ведет гораздо этичнее и лучше по отношению к человеку, чем адвокату. Это тоже входит в ваши, скажем, обязанности обязанности то, что как есть ну, зафиксировать Да, да зафиксировать моменты. некие позитивные моменты и фиксировать какие-то зарушения. Лично у меня недавно был случай, как раз как вот из американских фильмов, то, с чего я начала, да, что мне удалось разрушить эту некую обнимашки прокуратуры вот, и нормально договориться в интересах клиента Причем договориться обычными простыми путями, это не предполагало никаких, скажем так, противозаконных действий. Да? И мы вышли из зала суда, потратив там час. На переговоры такой американский фильм с позитивным результатом. Вот это да, где тоже можно было бы фиксировать, если бы там были воника. Зрительная визуальная видимость, а именно ваши желтые жилеты, либо, я так понимаю, волочки да, и так далее, а, тоже очень важно для формирования, во-первых, имиджа, во-вторых, вспоминаемости, ну и опять же для обращения за тоже доказательственной базой и, и тогда и т.п. отчетами. Если есть какие-то вопросы или там что-нибудь, я готова ответить.